чувствует по-другому, который был и знает, что он хочет видеть. Просто при описании последнего памятника, да, который нужно обсуждать, доделывать. Ну, просто при описании, когда считали, я не могу, тело покрывается мурашками, какая-то идет дрожь, ты просто слышишь вот, в тех словах описания, вот, то, что ты хотел бы показать людям, донести. Поймите, задумки, это все хорошо, но он должен быть он должен быть понятным, он должен быть понятным для простых людей, он должен быть понятным для детей, когда будет проходить ребенок, отец чье там гибло, он должен понимать что, за что, вот, вот за что наши ребята там гибли, да? чтобы знаю, восхищались, понимали, помнили, славили, ну, ну как-то так Понятно. В вашем мнении есть такие композиции, которые отображают? Крайне последний. Вот, вот ну, последняя стал. композиция, а, я о ней говорю. Ну, Просто отлично. Ну, так, не кто еще? Нет. Ну, вопросы или может там... Мы присоединяемся. Кирилл, пожалуйста. Да, я хотел бы сказать такой важный момент, что в случае, когда ну, периодически так случается, что кто-то из наших родственников умирает, мы самостоятельно выбираем на кладбище, какой памятник ему будет стоять. Поэтому в первую очередь я прошу всех членов комиссии прислушаться к мнению семей погибших, потому что ну, на самом деле у них значение Не их должно быть намного важнее, чем общее мнение. По поводу э, интернет-конкурса хотел бы сделать замечание. Мы наблюдали динамику, и э, значит, второй экземпляр моста за первую неделю набрал только 30 голосов. То есть дальше была осуществлена... Сейчас новость, по как... интернету... Да. Я сейчас То вам есть дам, царишке, слово, он скажет. И, в принципе, я считаю, что надо больше дать предпочтение выбору семей погибших. И лично я поддержу любой вариант, который поддержат они. Все. Понятно. Кто еще То по почте? А по по хочет? Да. Да. То тоже, а. тоже, тоже, тоже среди депутатов обсуждали в свое время. То есть у нас было два варианта. Все-таки Крест ну, для себя, крест и памятник с рецурным. Все очень хорошо с точки зрения вот этих вот сюрреалистических вещей, это все должно быть в нашем городе. Но это памятники действительно для Брюсселя, наверное, для Копенгагена, там, где не рвутся Бог. чтобы они были вместе как-то. Ну, не на основании. Не не это мое исключительное предложение, я как бы, не настаиваю ничего. Чтобы они были расстояния. чтобы не человек, когда пришел с ним, не, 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 не Почему не это знаю? Потому что у меня дедушка погиб, от него ничего не осталось, если это, это, в общем, и это и табличка на общей памяти. И мой отец, приходит туда с ним, сколько лет. Поэтому, и, и поддерживая вот Кирилла, э, я вообще думаю, что, может, пусть проголосует все остальные присоединятся. Потому что это их, <coughs> их памятник. Да, Нет, ну, мы формально, неформально должны ну, да, проголосовать все члены комиссии, присоединяться, для того она создавалась. Да. Тогда я, и, если, Понятно. я вот вы говорили я смотрел издалека да, на тот план. Если, ну это тоже как решит там, скульптор, да, может он чуть доработает Если чуть-чуть как -чуть стилизовать и выехать, фигуру выдвинуть вперед, а фигуру а это под крылья, чуть-чуть сзади. На защите перед зубами. Ну, в смысле, уже перед солдат. нет, да, нет не посмотри, э, Солдат впереди, нет. да? А сзади перед зубами, в виде немножко крылья. Да, а, да, да. То есть, если да. далека, то будет да. очень да. интересно. Более объемный. Вы не забывайте, что это символика да. государства. Нет, ну это стерилизованно. Ну, солдат